冰雪遮盖着伏尔加河，冰河上跑着三套车，是谁在唱着忧郁的歌？而唱歌的是那赶车的人。这个琴呢，目前呢在俄罗斯已经开始售卖。经销商呢叫格里格里，他自己本身也是艺术家，带很多学生，然后办很多艺术节。经过1-2年左右的这个市场的反馈啊，我们陆续接到了用户和一些学生以及老师的反馈回来，甚至写感谢信回来，告诉我们他们很喜欢我们的吉他。其中有一位我们葛老师的学生，非常年轻，才10来岁的小伙子，他获得了金奖。У меня один из студентов, с которыми я уже достаточно много лет работаю дистанционно, и в этом году он удачно съездил на Дельфийские игры. И как раз в этом году у него был один из моих инструментов, который я ему дал в пользование, и он с удовольствием играет и записывает и видео, и играет на конкурсах. Вот как раз использовал инструмент китайского производителя на этом конкурсе. Компания Наташа, она представляет очень много гитар и классической конструкции, и современные, такие как даблтоп, сэндвичи. Я могу полностью сказать, что этот бренд имеет право жить, развиваться, и он мне очень нравится, потому что инструменты действительно абсолютно разные и выпускаются как для детей, для учеников, так и для студентов, так и для профессионалов. На протяжении последних 3-4 лет мы привозим сюда маленькими партиями инструменты. Во многих школах уже есть, в музыкальных школах эти гитары, и люди начинают узнавать и интересуются. «对于国际业务的开拓，我们其实是沉淀了5年多时间。第一个项目就是国际指弹大赛，第1届有40多个国家的人参赛，其中有不少都是一带一路的国家，像俄罗斯、泰国等国家，让更多的吉他用户、各个国家的人了解和认识到我们中国的一些元素、中国的一些文化、中国制作的一些产品的理念。我现在手上这把吉他呢，就是用竹子制作的，用了中国的特有的熊猫的一个元素。因为木质做吉他的话也有非常多年了，所以说它的这个稳定性它会更好一点。但竹品吉他我还是第一次见到这个实情，可以是下一个木质吉他的替代品。非常感谢“一带一路”的这个倡议，让这些国家和我们的关系纽带通过吉他把中国的文化传递出去。Дело в том, что здесь вообще комбинация очень хорошая. Китайская работоспособность, усидчивость, то есть техника, плюс образование российское либо европейское традиции. В совокупности это дает потрясающий эффект, что, собственно говоря, и в данный момент сейчас и происходит.